можно так сказать, случайно, не случайным образом я, получается, в команде российского блогера Ильи Варламова посетила стойбище в Аймяконском районе и познакомилась с главой Алексеем Соколовым. И тогда на тот момент мы вообще не понимали, что как вообще сложится путь, судьба проекта, да, в целом, сколько мы всего достигнем, сколько мы всего пройдем, и что Алексей станет не просто нашим другом, да, а именно соратником, единомышленником. И вот сейчас и вообще в целом жизнь стойбища, она тоже каким-то образом она поменяется. КНДК реализовала очень много проектов для того, чтобы в целом этот этнический бренд КНДК был узнаваем. Сейчас в республике он, да, узнаваем. Следующий наш этап это, конечно, российский, международный уровень. Зачем мы это делаем? КНДК это сейчас не лично моя какая-то история семейная, да, это имя моей прабабушки, а это именно тот проект, который создан многими, целой командой, неравнодушием многих энтузиастов, которые вовлеклись в проект и которых объединила одна общая вера. Мы верим в то, что вот эту маленькую девочку КНДК, если будет знать весь мир, как Покахонтас, как Мулан, как Моана, как Маугли, если она станет нарицательным таким персонажем, героем, то мы сможем обратить внимание в целом как бы на Якутию, не только на культуру, но и на экологические, в том числе, вопросы. Да? Вот. И сейчас вот именно что касается популяризации проекта, у нас выходит как бы мультик, и мы дальше продолжаем также сотрудничать и не то что сотрудничать, а именно развивать направления вот, в части применения каких-то новых технологий, креативных решений. И вот осенью мы опять побывали в стойбище Асикат у Алексея Соколова и уже привезли туда полностью как бы оборудование, спутниковый интернет от компании «Антелсвязь», которая нас поддержала, предоставив полностью безлимитный годовой бесплатный тариф для апробации, для такого тоже, как бы пилота, да, проверить вообще в целом и саму связь, как бы спутник, и чтобы наши оленеводы, они смогли как бы постоянно быть на связи и взаимодействовать с внешним миром. Но не для того, чтобы в каких-то развлекательных целях, а у нас задача была именно для популяризации, потому что наши оленеводы – это настоящие хранители земли. Если вот выезжаешь куда-то за пределы, да, Якутию судят, как бы говорят, там, вот у вас там олени, да, жители центральной Якутии, они вообще не видели, наверное, не видят часто как бы оленей, да, вот, и наша задача еще поменять вообще в целом отношение, да, к оленеводческому образу, да, в целом к этому священному, настоящему, уникальному животному, да, потому что оно достойно действительно уважения, и благодаря этому животному наши предки, они смогли адаптироваться в очень тяжелые, суровые условия, да, именно олень, он помог тунгусам, да, вот, другим как бы народностям освоить вообще крайний север, да. На базе Асиката сейчас, вот стойбище Асикат, с этого года мы планируем также тоже дальше применять новые разработки. Например, в стойбище поставили в этой осенью, в сентябре, интернет, спутниковый интернет, Антел-связь. Да, после него жизнь оленевода, хочу сказать, намного улучшилась, потому что связь с родными всегда уже постоянно, как бы не раз в год, не пару раз в год, уже постоянная связь с родными. Плюс еще то, что этот интернет появился, у нас доступ к разным информациям появился. Новости слышим, допустим, внешние, информации какие-нибудь по ремонту, допустим, техники. В тайге человек все равно думает, да как бы защитить своих от оленей, от животных, от хищников. Вот мы придумали, допустим, в зимнее время, допустим, с ноября месяца, идея пришла от дорожников, вот, светящиеся вот эти детали, есть ленточки такие у них. Вот мы, допустим, на рога его заматываем, да, приколиваем зимой. Ноябрь, декабрь, январь, февраль могут спокойно с ними ходить, и хищники не подходят к ним.
За счет таких выдумок можно вот еще какие-нибудь технологии использовать, вот современные.